Встреча русских солдат была торжественной. Французы были в неописуемом восторге. Русские богатыри, все как на подбор. Парадным маршем первая особая бригада шла по улицам Марселя, заполненным восторженными горожанами. Здравствуйте, друзья! Это программа «Левый берег», я Олег Ракшин. И сегодня у нас в гостях внучка солдата русского экспедиционного корпуса, создатель ассоциации «Мишка-1618» Мари Белгоу-Мамонтов. Здравствуйте! Здравствуйте! Бонжур! Бонжур! А помогать в беседе нам будет сегодня президент Альянс Францез Самара Евгения Синицына. Вы в России не в первый раз. C'est pas la première fois vous êtes en Russie. Нет, нет. Почему Самара? Много раз была уже в России. Почему Самара? Самара maintenant. Parce que j'ai connu Olga Zelenkina à Paris lors de la projection de votre film. Потому что в Париже, когда была премьера вашего фильма «Время собирать цветы», фильм «Время собирать цветы», ссылочка в описании будет. Я встретилась тогда на этой премьере в Русском доме с Ольгой Зеленкиной, мы познакомились и подумали о том, что должно быть какое-то продолжение нашего проекта совместного. Elle m'a parlé des projets à Samara. И Ольга мне тогда рассказала о тех проектах, которые в Самаре реализуются в настоящий момент и готовятся к реализации. Меня все это очень заинтересовало. И подбор материалов для фильма, и дальше планы об установке памятника солдатам экспедиционного корпуса, в частности, 2-го полка, который именно формировался в городе Самара. Все это мне показалось крайне интересным. Это моя тема, и поэтому я здесь. Вы занимаетесь исследованием судьбы вашего дедушки. Расскажите, пожалуйста, о нем. Все наши поиски начались вообще уже очень много лет назад. Когда в 1995 году, в общем-то, после его кончины, мама передала нам с братом его личные вещи, в которых хранились в чемодане. Мы открыли этот чемодан и обнаружили огромное количество фотографий, писем и личных архивов. И мы всегда, всю жизнь, он никогда нам не рассказывал о том, откуда он пришел, приехал во Францию, почему, каковы были причины. Мы вопросы эти даже не задавали. Всегда все сохранялось в тишине, в тайне, и это не обсуждалось в семье. Parce qu'on ne se posait pas de questions à ce moment-là. Конечно, мы знали, что наш дедушка русский, но мы представления не имели, ни одного вопроса никогда себе и родителям не задавали. Как так случилось, что он оказался во Франции? Et personne ne parlait de son passé, mais c'était... На тот момент, наверное, это было эпоха, время такое, когда о прошлом старались не вспоминать даже внутри семьи. И все молчали, и никто никаких вопросов не задавал. Et on a vu donc dans cette petite valise que, en fait, toute la vie de notre grand-père tenait là-dedans avec des photos, l'album d'un voyage mystérieux. Когда мы открыли этот чемодан, мы обнаружили огромное количество фотографий, личных вещей, поняли, что это целая жизнь хранилась его там в этом чемоданчике. И мы стали интересоваться, но это еще было до того момента, когда открылись архивы. Мы это кто? Мы это брат. Quand on vous dit on, nous, c'est votre frère et vous, c'est ça? Oui, mon frère et moi. Да, мой брат родной и я. Вот мы вдвоем начали эти поиски. И, в общем-то, как только архивы стали открываться, это более-менее нам стало, конечно, понятнее и проще. А в каких архивах французских вы искали следы? Какие архивы французских vous avez réussi à chercher et trouver des traces de votre grand-père? Во-первых, я сразу хочу сказать, что все имена, собственные фамилии и названия, все было на французский манер. И название, например, местечка, в котором он родился, в той деревушке, оно тоже было на французский манер записано, озвучено. Очень странно звучало, совершенно непонятно, неугадываемо. Donc on a commencé par chercher le lieu de naissance dans... И мы начали искать сначала место рождения по картографическим архивам. À l'Institut d'études slaves à Paris. В Париже находится Институт славянских культур,
И в частности у них в архивах хранятся такие своеобразные словари, скажем, картографические, где пояснены все наименования географические, картографические, российские, славянские. Et dans ce grand dictionnaire de lieux de Russie, comme on était sûr des deux premières lettres, on a regardé tous les noms qui commençaient par ces deux premières lettres. И поскольку мы с братом были уверены только в двух первых буквах, мы просмотрели весь список наименований с этими первыми двумя буквами, в которых мы были уверены. Et avec ce nom francisé, on a trouvé un seul nom qui pouvait correspondre, et ce nom se trouvait en Carélie. И единственное, которое подошло, это было одно наименование, которое действительно билось с той вот с французским фонетикой, которая нам казалась, может быть, вот этим русским названием. Действительно, это местечко находится в Карелии. Как называется? Ça s'appelle comment ce village? Lambas-Rutchey. Lambas-Rutchey. Et ça avait été transformé en Lambos-Tronchel. А было записано по-французски Lambos-Tronchey. То есть это какая-то нижняя траншея, что-то вот по-русски, если пытаться перевести. C'était pas russe, oui. То есть и не русское, и не французское, но что-то очень странное, но... Et donc on a commencé comme ça. Et ensuite, on était très étonnés que ce village soit en Carélie. Мы очень были удивлены, что деревня эта находится, поселок находится в Карелии. Parce que notre grand-père nous parlait beaucoup de l'Ukraine. Потому что дедушка, насколько вот мы помним оба с братом, про Украину всегда нам много рассказывал. Après, on a vu que les archives militaires étaient ouvertes. Потом мы обнаружили, что стали военные архивы постепенно открываться. Et on a fait beaucoup de recherches au service historique de la Défense à Paris. Очень много запросов и изучений документов, конечно, мы провели в архивах обороны в Париже, Министерства обороны. Вы делали запрос в Карелию? Oui, oui. Des renseignements? Oui. Да. Et on a trouvé une petite cousine. И мы даже нашли там очень дальнюю двоюродную сестру, кузину. Et elle a cherché déjà dans le village, dans le cimetière du village. И она по нашей просьбе стала искать хотя бы на кладбище деревенском, этом поселковом, следы, может быть, захоронений семьи. Et il n'y avait aucune trace de la famille de notre grand-père. И никаких следов семьи, именно вот дедушки, там не было обнаружено на этом кладбище поселковом. Ce qui nous fait penser qu'ils sont peut-être partis, lui et ses parents, en Ukraine. И тогда мы подумали, возможно, в то время они просто всей семьей поднялись, включая бабушек и дедушек, и переехали, допустим, в Украину. На Украину, раз он так о ней всегда отзывался и вспоминал, и был внимателен к новостям оттуда. Mais bien sûr, là, ça se complique énormément. Это так усложняет вообще дальше нам поиски. Я понимаю. On comprend bien. Oui. Et je ne sais pas s'il y avait des... Я думаю, что, конечно, мы можем и надеяться на то, что списки переписи населения могут быть как-то здесь там полезны. Я знаю, что они там проводились в разное время и в Российской империи, и дальше в советский период истории. Но мне кажется, что, наверное, именно если мы узнаем, где он призывался в армию и где конкретно он попал под формирование экспедиционного корпуса, скорее всего, вот тут мы сможем его следы найти. То есть на данный момент не совсем понятно, он служил в первом либо во втором полку первой особой бригады? Jusqu'à aujourd'hui, nous ne sommes pas sûrs du numéro du régiment où il avait fait son service. Non. Не знаем. On sait qu'il était dans la première brigade. Мы только знаем, что он был в первой бригаде. Mais le régiment... Но какой это был полк? Первый или второй? Нет, неизвестно. Как сложилась судьба вашего дедушки после того, как он прибыл во Францию?
Donc, suite à la révolution, à В связи l'abdication. с тем, что произошла революция и отречение царя от престола, начались волнения и мятежи, и возмущения в экспедиционном корпусе среди солдат. Parce qu'ils voulaient, bien sûr, on le comprend facilement, être rapatriés dans leur pays. Они, конечно, очень хотели вернуться домой, в свою страну, и требовали репатриации вот в этих условиях. Ils ne voulaient plus И не хотели совершенно продолжать сражаться в рядах армии императорской, царской, которая не существовала уже на тот момент. Donc l'armée И française французская армия очень много проблем получила в связи с этими бунтарскими настроениями и мятежами среди солдат экспедиционного корпуса, и их максимально отодвинули от линии фронта. il y a eu des mutineries réprimées par И для того, чтобы в лагере Куртин, в частности, установить порядок и подавить мятежи, то есть известно, что подавление мятежей имело место, французские солдаты, которые бок о бок с русскими служили, сказали: мы этого делать не хотим и не будем, потому что они с русским командованием и с русскими солдатами прошли уже, так сказать, испытания и, в общем, как товарищи не хотели совершенно вот эту миссию на себя брать. Поэтому, нашлись какие-то там солдаты более лояльно настроенные к обеим сторонам, так скажем, которые взяли на себя вот эту функцию подавления и, то есть стреляли по русским солдатам для того, чтобы устранить мятежные настроения. Братцы, я как есть простой рабочий Самарского трубочного завода. Чего я хочу? Домой, к жене, к дочери. Хватит войны, навоевались. Во! Долой войну! Долой! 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 Хватит воевать! Donc l'armée française. А война, она ведь еще тогда продолжалась, и репатриация солдат русских совершенно была невозможна. И, конечно, французская армия столкнулась с проблемами определенными организационного плана. Donc ils ont proposé à tous les soldats russes, enfin proposé, c'était pas une proposition puisque c'était pas négocié et négociable. Тогда было сделано несколько предложений, то есть там торг, конечно, был неуместен. И никаких переговоров не велось, было три варианта. Либо, значит, эти солдаты соглашаются, русские, на вариант остаться в качестве рабочей силы во Франции, потому что все мужчины, все мужское население было на военных действиях. Соответственно, значит, это был первый вариант. La deuxième solution, c'était d'intégrer ce qu'ils ont appelé une légion russe des volontaires. Второе решение – это интеграция в русский легион, так они его называли. Pour ceux qui voulaient continuer à combattre. Это было предложение уместно для тех, кто хотел продолжать воевать, сражаться. Et pour ceux qui ne voulaient ni de l'un ni de l'autre, И третье решение для тех, которым не нравился ни первый, ни второй вариант, это отправка в трудовые лагеря в Северной Африке. Поэтому большинство разумно совершенно согласилось на первый вариант и стали солдатами рабочими. И на территории всей Франции малыми группами они были распределены, потому что командование французской армии боялось, что могут возникнуть мятежи опять, какие-то недовольства, если это будут более значительные группы, значит, вместе. Et que ce soit dans les usines ou chez des particuliers. И, соответственно, они были в качестве работников отправлены либо на заводы, либо в сельское хозяйство, либо на частные территории, частные владения. И нужно сказать, что все люди, у которых русские появились в качестве помощников, были очень-очень довольны и рады. Et il y a eu très peu qui ont choisi de. Буквально 500-600 человек всего выбрало вариант остаться для продолжения военных действий. Donc ils ont formé la Légion russe et сложился русский легион. Et tout le reste en Afrique du Nord.
Остальные действительно были отправлены на работы в Северную Африку. Ваш дедушка продолжил свою, чуть не сказал, службу, работу в каком из населенных пунктов Франции? Donc, votre grand-père, il s'est retrouvé dans quel village ou ville de la France? Est-ce que c'est connu? Oui, il s'est trouvé à côté de Chartres. Он в результате оказался рядом с Шартром, город Шартр. Il travaillait dans le parc d'un château. И работал в парке, в предместье замка. Il y avait 2 ou 3 Russes qui travaillaient avec lui. Их еще там 2-3 человека было вместе с ним, русских, работавших. Et il a sympathisé avec le personnel du château. И он с персоналом, работающим внутри замка, хороший поддерживал контакт, дружил. Et la femme du régisseur, du responsable de ce domaine, И в частности, était seule. жена, то есть жена как бы хозяина вот этого вот предместья, то есть человека, который распоряжался, распорядителем всего этого предместья. Puisque son mari était parti à la guerre, bien sûr. Он в свое время на войну отбыл. Дама грустила. Et elle a trouvé ce Russe très beau. Вот. И она, в общем-то, обнаружила, что русский очень даже симпатичный внешне. Ну, ваш дедушка симпатичный. Он интересный, такой очень приятный. Et elle est tombée amoureuse Она в него de ce beau влюбилась, в этого русского красавца голубоглазого. Et lui aussi. И он тоже. Et quand le mari est revenu de la guerre, А муж у нее с войны-то вернулся. bien sûr, il n'était pas très content. Скорее всего, доволен он не был, наверное, очень увиденным. Parce que sa femme était partie s'installer dans un petit appartement dans un village à côté. Потому что она уехала, значит, в небольшую деревушку, продолжая служить вот в этом замке, они, значит, уехали в небольшую деревушку, в квартирку там, значит, сняли и там счастливо проживали. Et sa femme n'a pas voulu revenir. И вовсе она не хотела к нему возвращаться ни на каких условиях. Сколько таких, прямо скажем, щекотливых ситуаций возникло в 1917 году? Да, il y a eu pas mal de situations bien piquantes dans les années 1917 oui, et plus loin. Absolument. Это точно, совершенно точно. Et donc il est resté. И вот можете себе представить, il a fondé une famille он en France. таким образом вот создал семью во Франции. То есть они официально венчались? C'était le mariage officiel, religieux, après, plus tard, vous savez pas. C'est ce qui complique encore plus les choses. А это вот еще вопрос, который усложняет тоже наше представление о том, как же все-таки это там организовалось. C'est qu'elle n'a pas voulu se marier avec mon grand-père. On pense qu'elle avait peur qu'il reparte avec ses filles. Она за него замуж не хотела выходить, боялась очень официально связывать себя с ним, потому что боялась, что в любой момент его могут или репатриировать, или он сам захочет уехать, и более того, еще и детей с собой заберет. Ну, вполне разумно. Donc c'est bien raisonnable, hein, sa peur. А сколько детей было? Peut-être. Beaucoup d'enfants? 3 filles. 3 девочки у них родилось. Да. Et donc il n'est jamais reparti en Russie, bien sûr. Он никогда не уезжал в Россию, естественно, не возвращался, ни на миг. Il avait 2 frères et il a correspondu avec ses frères jusqu'à la Deuxième Guerre mondiale. Но у него было 2 брата родных. Это доподлинно известно, потому что он с ними был в переписке до начала Второй мировой войны. Et en 1940, lors de l'exode en France, И в 1940 году, когда начался исход во Франции, население, в смысле, да? Ils ont fui, comme beaucoup de Français, как большинство французов, они стали à l'avancée des Allemands. По мере приближения немецких войск все вглубь страны уходить к югу, да, к юго-западу.
Они спрятались, отступая, отходя гражданское население, в частности, вот наша семья, спрятались в какой-то школе, там пережидали, пока пройдут войска немецкие. Он очень боялся, и бабушка очень боялась, думая, что от того, что он русский, у него еще больше будет проблем. А он говорил с акцентом. Ой, он сжег тогда. Он говорил с акцентом? Il parlait avec un accent? Oui. Oui. Donc, bon, mais bon, la peur... Ну, страх в целом. Il a brûlé И он сжег, tous ses представьте себе, papiers, все письма вот эти, с братьями переписку. Все документы, которые могли только подтвердить его происхождение и тот факт, что у него есть семья еще в России. В Советском Союзе уже тогда. Et j'ai posé plein de questions à ma mère. И я маме очень много задавала вопросов на этот счет. Mais elle ne connaissait pas le prénom de ses frères. Она не знала имен братьев, дедушки. Никогда от него не слышала. Parce que notre grand-mère, en plus, interdisait à notre grand-père et de parler de la Russie et de voir des amis soldats russes. Потому что бабушка очень серьезно была настроена. Она запрещала ему категорически и про Россию говорить, и с его бывшими сослуживцами, солдатами русскими общаться, встречаться. То есть полностью, так сказать, она его старалась обезопасить таким образом. А как относились к вашей маме и ее сестрам французы? И comment est-ce que votre maman et ses sœurs То есть они же понимали? Traités par des voisins, ils comprenaient. C'était un peu difficile, effectivement, l'intégration dans le village. Ну, по правде говоря, вот в деревне, где они росли, да, интеграция, скажем так, была непростой. Mais mon grand-père a vraiment réussi à bien s'intégrer, à trouver un travail. Но поскольку дедушка был человек очень такой хороший, добрый, его очень уважали, он интегрировался в конечном итоге хорошо, он работал, в деревне его уважали, в этом поселке. À être considéré vraiment comme quelqu'un de courageux et de gentil. И, в общем, он такую репутацию имел человека и смелого, и доброго, и справедливого. Et ma mère m'a dit, le souvenir qu'elle a, c'est que on les appelait les Rousskis. Мама помнит по детству, что их звали, да, русские. Et elle disait qu'elle se ressentait un peu différente des autres. И она, с детства себя немножко другой чувствовала на фоне остальных. А по-русски она говорила? Elle parlait russe? Non, parce que lui, c'est pareil, il fallait pas parler. Дедушка то же самое, он не говорил по-русски никогда. Да, не говорил, никогда. Во время оккупации дедушка чем занимался? То есть он в движении сопротивления официально не состоял, но тем не менее принимал участие в каких-то вот операциях, которые сопротивляющиеся локально предпринимали. Il avait été appelé par les Allemands comme interprète de russe, parce qu'ils avaient des prisonniers russes. Однажды была такая история, что у немцев появился пленный русский. И, значит, послали за дедом, зная, что он русский, послали за ним для того, чтобы он помог с переводом. Немцы знали? Немцы знали. Donc les Allemands savaient qu'il était russe ou quelqu'un C'est-à-dire que son patron, enfin son patron de son travail, le patron de son travail, les Allemands lui ont demandé de chercher quelqu'un. Начальник просто, у которого он работал, дедушка, он сказал, да, у нас есть русский. То есть немцы задали вопрос там местным, что такая ситуация, и нам нужно, есть кто-то здесь, кто по-русски. Он говорит, а у нас есть тут русский, вот у меня работает. Ils sont partis à vélo et personne ne les voyait revenir. Бабушка просто очень волновалась сильно, потому что они уехали на велосипедах, он и еще там один, значит, сопровождающий его, они уехали на велосипедах, долго не возвращались, они очень боялись. Et les Allemands occupaient un château. А немцы как раз в качестве резиденции выбрали вот замок, этот, где дед работал в свое время. Et après
Une fois que mon grand-père avait fait la traduction pour eux, il voulait les fusiller tous les deux. И после того, как дед с переводом помог, они решили, что они должны быть расстреляны там на месте просто и все. Et c'est grâce, Но вмешалась c'est grâce à la duchesse du château. Но вмешалась хозяйка замка, она была благородная, графского происхождения, графиня, она вмешалась, сказала, нет, не позволю, этот человек у меня работает. Каким-то таким чудом. Dont le commandant, bon, il aimait bien la duchesse. Плюс немецкий командир, там, в общем, он к ней неровно дышал, и, в общем, она ему нравилась, и он, в общем, тоже все это спустил на тормозах. Et la duchesse a plaidé leur cause et ils les ont laissés partir. И вот она, в общем, так за них попросила удачно, что их отпустили. Интересная история, даже заслушался. Да, une histoire très, très intéressante. Vraiment un roman. Не правда, да, как роман вообще. Уникальное что-то. В каком году он умер? En 1974, il avait 82 ans. 82 года ему было, и умер он в 1974 году. 1974, да, в 1974 году. Итак, у вас есть интерес к судьбе своего дедушки, вы интересуетесь русским экспедиционным корпусом. Чем занимается созданная вами ассоциация Мишка 1618? Donc on a fait beaucoup de recherches dans les archives. Мы очень много занимаемся поиском информации в архивах, в том числе разных. Et au moment des années du centenaire de la Première Guerre mondiale, и когда stолетие вот отмечалось Первой мировой войны, on a vu que les archives n'étaient pas beaucoup diffusées. Il y avait beaucoup Мы знали, что историки всегда продолжали свою работу, и русские, и французские, в архивах обеих стран. Ils ont écrit des livres. Выпускали книги на эту тематику. Mais les archives, c'était écrit, les archives n'étaient pas visibles. Но архивы были рукописные все, и к ним доступ имели только ограниченное количество людей. Et on a voulu... И мы, как потомки этих солдат экспедиционного корпуса, мы решили, что нам нужно объединиться и сделать так, чтобы архивы наши личные, которыми мы владеем, были в открытом доступе для всех людей, интересующихся этой темой, по тем или иным причинам, зачастую личного характера. И поэтому мы запустили сайт, где в оцифрованном виде есть доступ к этим архивным материалам, для того, чтобы передавать дальше эту память и давать возможность большому количеству людей прикоснуться к этой истории, потому что люди во Франции ищут информацию о своих героях. Ссылочка на сайт будет в описании. Il y aura le link sur le site. Et il est bilingue en plus. И он двуязычный. Очень хорошо. Очень хорошо. Когда мы снимали фильм «Время собирать цветы» во Франции, ну, лично для меня было настоящим потрясением, когда я понял, насколько хорошо французы, современные французы относятся к солдатам русского экспедиционного корпуса. Когда мы снимали в Мурмелоне, постоянно останавливались какие-то люди, подходили, спрашивали, разговаривали с нами. Когда мы ездили на кладбище Вик-Сюрен, тоже нам очень местные жители помогали найти интересующие нас могилы. Правда, постоянно спрашивали, вы русский или американец? Mais on me demandait, mais vous êtes russe ou vous êtes américain? Vous êtes russe sûr ou plutôt américain? Как мне показалось, их больше радовал мой ответ, что мы русские. Mais j'ai cru comprendre qu'ils étaient plus ravis de savoir que j'étais russe. Почему сохранилось такое отношение к солдатам, которые воевали во Франции 100 лет тому назад? Во-первых, нужно понимать, что Первая мировая война во Франции – это наша
большая война. Вот Grand Guerre – это она для нас, в отличие от России и Советского Союза. И каждое 11 ноября с 1918 года начиная отмечается вот эта дата поминовения всех павших и солдат Великой Первой вот этой войны. Потому что во Франции и в Европе в целом больше гораздо пострадало именно в Первую мировую войну и погибло граждан, даже если сравнивать с потерями во Второй мировой войне. И практически в каждой коммуне французской, независимо от ее размера, коммуна, то есть это самое маленькое административное отделение во Франции, территориально-административное, да, то есть самая маленькая деревушка имеет и памятник, посвященный своим местным героям, ушедшим на ту войну и погибшим или пострадавшим вот, в войне 14-18. Donc, à partir de ce moment-là, il y a eu un intérêt. И поэтому со стороны людей, проживающих на территории тех коммун, где велись именно бои с участием русских солдат, Quand ils ont appris que des soldats russes étaient venus pour les libérer des villages contre les Allemands, ils ont eu vraiment un grand respect. Когда они узнали, что их пришли освобождать и помогать французам сражаться против немецкой армии русские солдаты, это было, ну, как глоток надежды, и это огромное было уважение, которое по сегодняшний момент большой данью памяти вот, себя проявляет. Et d'ailleurs, un village de Champagne, près de Reims, quand la mère de ce village, c'est vraiment un petit village, quand la mère de ce village a appris que son village avait été libéré en avril 1917 par la première brigade russe, elle a vraiment tenu à rendre hommage à ces Russes, elle n'a pas voulu les oublier et elle a fait ériger un monument à Courcy, dans ce village de Courcy. И то есть недалеко от Реймса, как раз регион Шампаня, Арденны, который теперь Большой Восток, рядом находится вот эта маленькая деревушка Курси, и когда мэр узнала о том, что именно русскими солдатами первой бригады была освобождена эта деревня, она однозначно тогда огромную работу тоже провела для того, чтобы появился памятник. Там рядом с памятником, там, по-моему, 2 памятника русским солдатам. Il y a même 2 monuments consacrés à des soldats russes. В самом Курси и рядом. À Courcy et encore dans un village qui est à côté. À Guilcourt. À Guilcourt. Oui. Oui. Да, вы правы. В Гилькуре c'est le plus récent. Самый недавно поставленный памятник. À Guilcourt, c'est près du mont Spin. Гилькур, это рядом с местечком Монспин. Où il y a eu une grande bataille. Где как раз большое было сражение. Là, c'était la 3e brigade. Это 3-я бригада там себя проявила. Апрельское наступление вошло в историю Первой мировой войны как бойня Нивеля по фамилии французского главнокомандующего Робера Нивеля. Жертвы среди союзников были страшными. Французы и англичане потеряли убитыми и ранеными более 300 тысяч человек. Русские – более 5000, половину личного состава. При этом все поставленные командованием задачи солдаты русского экспедиционного корпуса выполнили. Сейчас у нас в России, к сожалению, появляются голоса.
по отношению к нашей Великой войне, Великой Отечественной войне. Par rapport à notre grande guerre, la Seconde Guerre mondiale. Ну, мол, она была давно, и зачем ее вспоминать? Ça a été il y a longtemps. À quoi ça sert de s'en souvenir? Bah, il faut aller plus loin. Возможно ли такое отношение французов к Est-ce que c'est своему прошлому? possible en France, de la part des Français, un traitement, une attitude comme ça envers des héros de votre grande guerre, Première Guerre mondiale? Non, je ne pense pas. Я думаю, невозможно. Mais bien sûr, les jeunes Но могу сказать, что молодежь ne s'intéressent сегодняшнего pas. дня мало интересуется, не интересуется совсем. Enfin, ils s'intéressent, ils connaissent, bien Как они sûr. знают, конечно, в школе-то учатся Bien все-таки. sûr, mais effectivement, c'est tellement loin Но pour это для eux них так далеко. que on demande bien sûr à des écoles quand même de participer aux Мы всегда commémorations. обращаемся к школам, приглашаем, чтобы они приводили учащихся, принимали участие в наших церемониях памяти. Mais bon, ils n'ont pas un grand intérêt. Ну, pour, скажем, большого интереса они не имеют для того, чтобы как-то в это погружаться уж так серьезно. Mais les Это тоже очень интересно, потому что, казалось бы, ну в семьях все равно воспитание как-то происходит же, да, и какие-то премии. Ведь каждая семья фактически, как в России семья во время Второй мировой войны пострадала и коснулась ее эта тема. Точно так же во Франции практически каждую семью тронула затронула Первая мировая война. И это, конечно, парадоксально, потому что потери-то были, и все свою память внутри семьи должны и могут хранить и передавать. Ну, Mais oui, c'est ça. En Russie, chaque famille a été touchée par да, в России par la Deuxième каждая Guerre. семья пострадала во время Et en Второй мировой France, войны. chaque famille a été touchée par А во la Франции Première Guerre. из-за Первой мировой войны были большие потери, и каждая семья имеет своего героя. Et en plus, Ну, oui, c'est bon. Et en plus, il y a un intérêt vraiment grandissant pour la généalogie. Но вы знаете, сейчас очень растет во Франции интерес к своему происхождению у граждан. Все стараются выяснить генеалогию своего рода, происхождение, историю семьи и так далее. Et comme en France, on trouve tous les registres militaires des soldats. А поскольку во Франции сейчас все больше и больше открываются и становятся доступны широко реестры военнослужащих в частности, Les gens trouvent facilement l'histoire de leur grand-père ou arrière-grand-père. и люди достаточно просто могут открыть для себя историю своих предков, дедушек, прадедушек, тех, кто был участниками той Великой войны, Первой мировой. И я думаю, что как раз вот этот интерес людей сейчас к своему происхождению, генеалогии своего рода, как раз и придет к тому, что они увидят своих героев Первой мировой войны. И, скорее всего, как раз и развернет интерес в целом населения к истории, связанной с событиями того времени. Ну вот я вернусь к теме памятников. Насколько я знаю, во Франции их 4. 4 памятника, посвященных солдатам русского экспедиционного корпуса. Это Курси, Агилькур, значит, Марсель, Париж. 4 monuments consacrés aux brigades russes. 6. Marseille, Brest. Брест. Я понял. В Западе, да. Brest, où ont débarqué toutes les autres brigades. Другие бригады, где высаживались, как раз в Бресте. Paris, Париж, Saint-Hilaire-le-Grand, Saint-Hilaire-le-Grand, Courcy, Агилькур. Курси, Агилькур. Тем более, и у нас в России нет ни одного памятника нашим солдатам. Это удивительно. Жаль очень. Да. C'est bien étonnant. C'est pour ça aussi И поэтому тоже
vraiment j'avais envie de Я venir à хочу сказать, я Самара очень хотела приехать в Самару, en voyant l'intérêt qu'il y avait pour ce deuxième видя, régiment. какой здесь есть интерес к этим историческим событиям, и что это город, где формировался второй полк экспедиционной бригады, я считала, что для меня это крайне важно сюда приехать, и что люди эти уезжали из Самары, я хочу здесь своими глазами увидеть все. Oui, cet intérêt pour ce deuxième régiment parti de Samara et l'envie de faire un monument ici. И что здесь есть интерес к истории формирования второго полка экспедиционного корпуса русского для отправки во Францию. И более того, я знаю, что есть и заинтересованность в установке памятника этим солдатам. Для меня это было очень важно, это личное, глубоко личное и очень важно. Очень надеюсь, что нашему товарищу Александру Ивановичу Еремкину в конечном итоге удастся реализовать этот проект, о котором он и его друзья мечтают. On va espérer que notre grand ami Alexandre Ivanovitch va réussir son projet d'installation du monument à des combattants du corps expéditionnaire à Samara. На вам огромное спасибо за вашу память, за ваше отношение как к своему дедушке и к России. Votre grand-père et à votre attitude pour la Russie, pour les Russes. C'est très touchant. Спасибо и спасибо вам. Merci à vous. Друзья, я обращаюсь сейчас к сотрудникам Карельского национального архива в Петрозаводске. Если у вас есть возможность, пожалуйста, постарайтесь найти хоть какую-то информацию о дедушке, о родственниках Марии. Вся необходимая информация будет в описании. Если вы что-то найдете, пожалуйста, пишите, ну, либо мне на почту, либо на сайт Марии. Будем ждать любой информации положительной. Ну а пока все. Спасибо. Подписывайтесь на наш канал. Впереди много интересного. Пока.